В Коми зафиксировано рекордно низкое количество отказов кандидатов в Советы местного самоуправления. О выборах, которые пройдут по всей стране 10 сентября, сегодня рассказал журналистам председатель избиркома республики Дмитрий Митюшев. Сентябрьские выборы будут обслуживать 36 участковых и 8 территориальных избирательных комиссий. Сейчас на замещение 52 мандатов претендуют 140 человек. Изначально выдвигалось 143. Одному выдвиженцу от Воркуты отказали, он собрал недостаточное количество подписей. Еще 2 претендента вышли сами. Всего в выборах примут участие 5 партий. Помимо постоянных участников, впервые в гонке оказалась партия «Дело». По кандидатскому корпусу гендерное равенство обеспечено: 70 мужчин, 72 женщины. 50 на 50, на удивление. Средний возраст кандидата 44 года. Самый молодой кандидат выдвинулся по ИНТ. 18 лет, выдвинут избирательным объединением Коми региональное отделение политической партии ЛДПР. Ну и самый возрастной кандидат 75 лет, сельское поселение Свежайка, выдвинут избирательным объединением местное отделение соответствующего Усть-Илимского района политической партии «Единая Россия». То есть вот такой вот диапазон возрастов. А в Госсовете Коми серьезные преобразования могут произойти в следующем году. Там, вероятно, освободятся сразу 3 депутатских места, когда в силу вступят приговоры по громким уголовным делам. В случае с академическим избирательным округом, по которому была избрана Марина Истиховская, выборы на ее место могут пройти только в сентябре 18-го. То же самое касается и Райольского одномандатного округа, по которому в Госсовет попал Игорь Терентьев. А вот в случае с Михаилом Брагиным никаких выборов проводить не надо. Он избирался по партийному списку и был выдвинут региональным отделением ЛДПР. Если место освободится, его займет следующий человек в избирательном списке от партии.